Аминь. Аллилуйя. И, друзья, я не могу просто бросить эту тему, потому что на самом деле в последнее время все говорят о втором пришествии Иисуса Христа. И вопрос не в том, когда Иисус придет. Вопрос в том, насколько церковь готова к встрече с Иисусом. И сегодня люди спрашивают, ну когда Иисус придет? Во время скорби, перед скорбью, после скорби, когда? Друзья, это вообще не наш аспект. Наш аспект Писания говорит, Дух и невеста говорит, приди, Господь. То есть Дух и невеста вообще-то сконцентрированы не на восхищении церкви даже. Дух и невеста должна быть сконцентрирована на возвращении жениха. Вы понимаете, мы должны быть сконцентрированы на приходе Иисуса и нашей подготовке и встрече к Нему. А не когда мы ожидаем Антихриста, когда какая труба протрубит, какой ангел придет и когда церковь будет восхищена. Друзья, это не совсем корректное, библейское понимание церкви последнего времени. Потому что моя Библия говорит, что Дух Святой вместе с церковью взирает на возвращение Иисуса Христа и ожидает этого возвращения. Аминь. Вы понимаете? Вот на что мы должны быть сконцентрированы и на чем должен быть наш фокус. Но и также, друзья, это церковь, которая должна быть зрелой. Поэтому я продолжаю тему «Возрастая в зрелости». Возрастая в зрелости. И сегодня Александр, он говорил о зрелости, как будто просто мы в одном духе. Такой комплимент тебе, брат, просто. Аллилуйя. И я хотел бы дать определение, друзья, послушайте определение, что такое духовная зрелость. Духовная зрелость всегда определяется желанием и готовностью человека жертвовать своими желаниями в интересах царства или ради других людей. Послушайте еще раз. Духовная зрелость всегда определяется желанием и готовностью человека жертвовать своими желаниями в интересах Царства Божьего или ради других людей. Я мне мое должно умереть. Не что я получу от этого, а что я могу дать вам. Вот что определяет зрелую личность. Аминь. Вы понимаете, друзья? Поэтому хорошо, чтобы мы проверяли себя. И хочу продолжить эту тему зрелости. Я верю, друзья, что Иисус Христос придет не за младенцем и не за девочкой-подростком. Я верю, что Он хочет увидеть зрелую невесту, которая соответствует или подобна Ему. Вы слышите? Я не верю, что Иисус хочет увидеть маленькую девочку или девочку-подростка. Я хочу верить, что Он желает увидеть, и я убежден, зрелую девушку, зрелую женщину, которая могла стать Ему женой. Аминь? Вы понимаете? И об этом я хотел бы говорить сегодня. И вообще-то вот это слово я получил полмесяца назад. Может быть, где-то чуть больше. И я размышлял над этим словом, и я каждое воскресенье хотел подойти к этому слову, но вот именно к тому, что я буду говорить сегодня. Но вы знаете, Господь меня как-то вел, и все это время, все вот эти 2 или 3 проповеди о зрелости, это были ступенями ко всему тому, что я хочу сегодня сказать. Но то, что получил полмесяца назад, это вот просто Бог ткнул меня носом в это. И я размышлял, но всякий раз в воскресенье, подходя к этому служению, Бог давал мне совсем другие вещи. Но пришло время, наконец-то, этой проповеди. Поэтому, друзья, будьте внимательны. Давайте откроем Ефесянам 4 глава. Давайте откроем послание Ефесянам 4 глава. И здесь говорится, моя проповедь называется «Возрастая в зрелость». Возрастая в зрелость. Ефесянам 4 глава. Смотрите, я прочитаю с 11 по 15 стих. Написано: «И Он поставил, Иисус Христос, одних апостолами, других пророками, иных евангелистами, иных пастырями и учителями,
Для чего Он поставил их в церкви? И Он объясняет: к совершению святых, на дело служения, для созидания тела Христова. Вы можете просто поставить пункты. Для чего Бог поставил пятигранное служение? Это не просто люди, и поймите, это не суперлюди, это не супермены, это просто люди с определенными дарами от Бога и призванием, и помазанием от Бога для того, чтобы святых научить или сделать зрелыми. Вы слышите, друзья? То есть Бог говорит другими словами: сами по себе мы зрелыми не можем стать. Вы слышите? Когда мне люди говорят: я слышу от Бога, мне никто не нужен, я напрямую слышу от Бога, это противоречит Писанию. Библия говорит, что Иисус Христос, глава своей церкви, Он поставил в церкви определенные дары, дал им помазание, призвание для того, чтобы они вели народ Божий к зрелости. Вы понимаете? Потому что слово совершенство, это буквально говорит о том, что ты растешь в зрелости. Правильно? То есть ты совершенствуешься. Ты становишься лучше, лучше, лучше. И эти люди, как духовные отцы, я бы сказал даже не духовные отцы, а как тренеры в твоей жизни. Они определенные вещи, они показывают, как тебе жить. И они тренируют тебя. Вы понимаете, друзья? Поэтому слава Богу за эти дары. Но суть всего этого к совершению святых, на дело служения, для созидания тела Христова, доколе все придем в единство веры и познания Сына Божьего, мужа совершенного в меру полного возраста Христа, дабы мы не были более младенцами, колеблющимися и увлекающимися всяким ветром учения, по лукавству людей, по хитрому искусству обольщения, но истинной любовью все возвращали в того, который есть Христос. То есть, и наша тема – это возрастание в зрелости. И 12 стих написано «к совершению святых», к совершению. И это буквально означает возрастание или взросление. И 13-14 стих, смотрите, здесь говорится: «Доколе все придем в единство веры и познание Сына Божьего, мужа», опять, совершенного. То есть мужа, пока мы не станем совершенными, зрелыми, в меру полного возраста Христа. То есть, другими словами, мы не станем такими, как Христос. В меру полного возраста Христа. То есть, как бы совершеннолетие. Все, вот ты стал совершенным, зрелым человеком, личностью. Аминь. То есть, и мера полного возраста Христова. Мне лично это говорит о том, что церковь будет как Христос. Церковь будет как Христос. И однажды Иисус также выразил эту мысль, говоря со своими учениками. Это записано в Матфея, 10 глава, 24-25 стих. Он сказал такие слова: «Ученик не выше учителя, и слуга не выше господина своего. Довольно для ученика, чтобы он был как учитель его, и для слуги, чтобы он был как господин его». То есть сам Иисус Христос, Он говорит о том, что мы с вами, друзья, призваны быть на этой земле, как Христос. И мы призваны возрастать в этот образ Иисуса Христа. Мы говорим о церкви, которая похожа на Иисуса Христа. Аминь. Луки 6 глава 40 стих. Иисус более конкретно говорит: ученик не бывает выше своего учителя. И Он не поставил точку здесь. Вы понимаете? Но Он продолжил: но усовершенствовавшись будет всякий. Скажите, всякий. Всякий. То есть каждый. Но усовершенствовавшись, всякий, как учитель его. Вы понимаете? И усовершенствовавшись, это что обозначает? Возрастание в зрелость. И я хотел бы дать определение, что такое зрелость или что такое зрелый человек. И это очень просто. Вы можете открыть словарь
и просто прочитать. И я дам вам несколько определений для того, чтобы мы понимали, хорошо, что такое зрелый человек. Вы знаете, это очень важно, потому что сегодня очень важно, чтобы мы дали себе оценку, на каком уровне я и куда мне идти двигаться. Часто я встречаю верующих, которые считают себя зрелыми, но их поступки, их действия, их слова вообще не выглядят как зрелыми. Но зато они много знают. Это похоже на подростков, которые знают, как устроен мир, но еще не знают, как жить. Вы понимаете? Они знают, как устроен мир, они говорят, не учите меня жить. Но на самом деле они не прожили самостоятельную жизнь. И они умничают. Вот почему всегда существует конфликт отцы и дети. Отцы всегда желают доброго, потому что они прожили. Но приходит период в жизни подростков, в жизни молодых людей, когда они уже не воспринимают своих отцов, потому что они уже якобы знают, как жить. Мы все прошли это все. Аминь. У нас у всех были конфликты с нашими родителями. Но потом, когда мы стали родителями, и мы понимаем, ой-ой-ой, надо было слушать маму. Помните, как этот анекдот в мире, да? Когда ребенку 5-7 лет, мама знает все. Когда девочки-подростки 13-14, мама не все знает. Когда подростку 18-21 год, мама ничего не знает о жизни. Когда тебе 30 лет или 35, надо было слушать маму. Вы понимаете? Друзья, ничего не изменилось. И в духовной сфере я встречаю то же самое. То есть по уму вроде бы все учителя, но по жизни ведут себя как незрелые подростки. Иисус хочет, чтобы мы возрастали в зрелости. Не просто по уму, но чтобы наши поступки, наши жизненные действия, они действительно были зрелые. Давайте дадим определение, что такое зрелый человек. Окей? И поймите, это вот соотносите не к человеку, которого вы знаете, который сидит справа или слева. Соотносите это к себе. Пожалуйста. Не говорите так, потом придете домой. А пастор, вы слышали, что говорил? А ты не зрелый. А ты не зрелая. И вы знаете, то есть это значит, ты прослушал всю проповедь. Потому что Слово Божие конкретно для тебя сегодня. Аминь. Поэтому, что значит зрелый? Человек, достигший полного развития. То есть это возраст, сменяющий юность. Следующее определение. Вполне сложившийся, достигший опытности, мастерства. Это следующее. И взвешенный и обдуманный. Аллилуйя. Друзья, я сделаю выборку, то есть одним предложением, хорошо, для того, чтобы мы просто из всего того, что я сказал, сделали определение. Можете согласиться со мной, нет, но вот что вышло из этого. Из всего, что я сказал, определение суммируем, что такое зрелый человек. Вполне сложившаяся личность, достигшая опытности и мастерства. Друзья, у меня сегодня вызов к вам. Мы можем провести тест зрелости над нами. Просто давайте проведем тест зрелости. Хорошо? Окей? И давайте мы возьмем Ефесянам 6 глава с 10 по 18 стих. Мы будем тестировать себя на основании этого отрывка Писания. Хорошо? Друзья? Окей, спасибо ваше аминь по ту сторону экрана и здесь. Вот. Давайте мы просто, я прочитаю этот длинный отрывок, и потом мы пойдем по нему, хорошо? Наконец, братья мои, укрепляйтесь Господом и могуществом силы Его. Облекитесь во всеоружие Божие, чтобы вам можно было стать против козней дьявольских.
Потому что наша брань не против крови и плоти, но против начальств, против властей, против мироправителей тьмы века этого, против духов злобы поднебесных. Для этого примите все оружие Божие, дабы вы могли противостать в день злой и все преодолевши устоять. Итак, встаньте, припоясавши чресла ваши истины, и облегшись в броню праведности, и обувши ноги в готовность благовествовать мир. А больше всего возьмите щит веры, которым вы сможете угасить раскаленные стрелы лукавого. И шлем спасения возьмите, и меч Духа, который есть Слово Божье. Всякой молитвою и прошением молитесь во всякое время Духом, и старайтесь об этом самом, со всяким постоянством и молением о всех святых. Чаще всего это место Писания, особенно в харизматических церквях, используют как свидетельство духовного конфликта между верующим и дьяволом. Да? И это справедливо. Но я хочу сказать больше, друзья. Это вообще-то стиль нашей жизни. И я не говорю о постоянном конфликте, я не говорю о постоянной войне. Вообще-то это место Писания и не говорит о постоянной войне с бесами и дьяволом, как это трактует сегодня современная харизматическая церковь. Эти стихи вообще-то говорят нам всегда быть одетыми во всеоружие Бога. И когда надо будет, когда придет этот день злой, тогда этот день битвы, тогда мы будем готовы к этой битве. Вы понимаете? Это не говорит о том, что мы конфликтуем, мы постоянно с бесами воюем. Нет, это говорит о стиле жизни нашем, что мы должны облекаться, быть облеченными во всеоружие Божие, и когда придет этот день битвы, а мы уже готовы к этой битве. Вы понимаете? И мы тогда сражаемся. Вы понимаете смысл этого места Писания? Вот о чем говорит это место Писания. И смотрите, стих 11 и 13, там написано: «Облекитесь во всеоружие Божье». Облекитесь во всеоружие Божие. 13 стих тоже говорит: для этого примите все оружие Божие. То есть есть определенный набор воинского снаряжения, есть определенное оружие для духовной битвы, для противостояния. Аминь. Для защиты, для жизни в этом мире. Есть оружие, друзья. И Библия говорит, что все оружие, что мы призваны взять все оружие. Вы понимаете, друзья? Что это значит? Мы не можем избрать одну любимую часть вооружения и быть успешным. Вы понимаете? Мы будем поражены. Кому-то нравится Слово Божье. Говорит, я возьму Слово Божье, я буду очень классно мечом орудовать, и я поражу врага. Нет, друзья, если ты любишь Слово Божье, ты все равно рано или поздно будешь ранен или убит. Кто-то говорит, мое призвание быть евангелистом, я одену обувь, благовествовать мир, и этим я буду идти и поражать врага. Ты будешь сражен. Если ты возьмешь хотя бы одну часть вооружения, но не оденешься во все вооружение, ты рано или поздно будешь ранен или сражен врагом. Поэтому Писание говорит нам, чтобы мы все, каждый из нас, называющийся именем Иисуса Христа, мы облеклись во все оружие Божье. Аминь. Мы должны быть одеты во все оружие. И не просто одеты в него, но и достичь опытности и мастерства владеть им. Это и есть зрелость. Вы понимаете? Это и есть зрелость. Знаете, когда молодого воина одевают во всеоружие, это не означает, что он воин. Хотя внешне он будет выглядеть очень грозно. Но это не означает, что он воин. Ему нужно научиться владеть всем этим оружием. Иначе при всем вооружении он все равно будет убит.
Вы понимаете? Точно так же обстоит дело и с нами. Если мы будем знать о всем оружии Бога и даже оденемся в него, но у нас нет практики применять это оружие в повседневной жизни, мы будем ранены или даже убиты врагом. Давайте рассмотрим это все оружие. Давайте рассмотрим это все оружие. Стих 14. И здесь написано: «Итак, станьте, припоясавши чресла ваши истиной». То есть это пояс истины. Пояс истины. И поймите, друзья, пояс в те времена не служил для поддержания штанов и не подчеркивал талию. Пояс был практичным. Это был один из самых важных элементов снаряжения воина. На поясе крепилось оружие, меч с ножнами, емкость с водой и небольшим провиантом. Также кошелек с деньгами. И еще важная деталь, к нему крепилась броня. Это защитные накладки, защищающие грудь воина. Они крепились вот так вот, защищая грудь лямками, и сзади снова прикреплялись к поясу. Броня. Вы понимаете? Что это значит для нас? Пояс истины. Друзья, мы должны знать учение Иисуса Христа. Послушайте, это очень важно. Сегодня так много споров в церкви относительно учения Павла, Петра и так далее и тому подобное. Сегодня все конфликты внутри церкви Христовой, они сводятся из-за посланий апостолов. Но, друзья, послание апостолов – это не учение Иисуса Христа. Послание апостолов – это рекомендательные письма церквям, основанные на учении Иисуса Христа. Это очень важно понимать, потому что все битвы сегодня в современной церкви – это выдержки, носить платок или не носить, воевать или не воевать, поститься или не поститься, или еще какие-то вещи, выдернутые из тех или других рекомендательных писем. Но это не является учением Иисуса Христа. Вы слышите, друзья? Поэтому на самом деле церковь должна объединить учение Иисуса Христа. Апостол Иоанн как-то говорил, что, друзья, если к вам кто-то приходит и не приносит учение Иисуса Христа, не принимайте его. Вы понимаете, он не говорит учение меня, святого Иоанна Богослова. Он не говорил учение апостола Павла или апостола Петра. Он говорит учение Иисуса Христа. Вы знаете, что Иисус есть истина, и все, чему Иисус учил, это есть истина. Поэтому на самом деле, то, что действительно церковь будет объединять, это не рекомендательные письма апостолов, а церковь будет объединять учение Иисуса Христа. И мы должны прийти к этому, как тело Иисуса Христа. И тогда все станет на свои места. И мы будем правильно трактовать и рекомендательные письма через призму учения Иисуса Христа. Аминь. Поэтому, что такое пояс истины? Мы должны знать учение Иисуса Христа. Библейские истины Слова Божьего. Мы должны посвятить себя изучению Слова Божьего. Пребывать в Слове постоянно. Это то, чему говорил Иисус. Если вы пребудете в Слове Моем, то вы будете моими учениками, и вы познаете истину, и истина сделает вас свободными. Аминь. Это не время от времени. Это не от воскресного служения к воскресному служению. Это стиль жизни. Пребывать христианину в Слове Божьем. Вы понимаете, друзья? Поэтому вы можете протестировать себя, насколько вы возрастаете в зрелость. Насколько Слово Божье является первостепенным в вашей жизни. Или вы живете, знаете, время от времени почитывая Библию. Друзья, вы никогда не вырастете в зрелость. Вы слышите, друзья? Это очень важно. И это тест для нас, это тест на зрелость. Самым мощным оружием дьявола является ложь и обман.
И единственное, что может противостоять лжи и обману дьявольскому, это истина. И если вы не будете знать истину, вы будете обмануты врагом. Даже если вы супер молитесь и ходите на небеса, если вы не знаете Его Слова, вы рано или поздно будете обмануты врагом. Вы понимаете, друзья? Поэтому насколько важно знать истину. Как насчет нас? И поймите, смотрите, апостол Иоанн, 2 Иоанна, я хочу прочитать эти места Писания. 2 Иоанна, 1 глава, 4 стих. «Я весьма обрадовался, что нашел из детей твоих, ходящих в истине, как мы получили заповедь от Отца». Оказывается, ходить в истине, пребывать в Слове Божьем, это заповедь Бога Отца. И если я просто читаю Писание время от времени, друзья, я просто не исполняю заповедь Отца. Вы понимаете? И смотрите, здесь же 3 Иоанна, смотрите, 1 глава, 3 стих. «Ибо я весьма обрадовался», нет, 4 стих. «Для меня нет большей радости, как слышать, что дети мои ходят в истине». Вы понимаете? Ходят. И это Дух Святой, Он радуется, когда церковь ходит в истине. Вы понимаете? Когда ты ходишь, аллилуйя, в истине. Это пояс истины. Дальше мы читаем Ефесянам, 14 глава. Броня праведности. Аминь. Броня праведности. «Итак, станьте, припоясавши чресла вашу истину и облегшись, одевшись в броню праведности». Суть брони – это защитить жизненно важные органы от поражения. Понимаете, друзья? И праведность или оправдание – это основание жизни верующего. Это основание жизни верующего. Значение слова праведность – это стоять в присутствии Бога без чувства вины и осуждения. И я заметил, друзья, что вина и осуждение и комплекс неполноценности – это просто хроническое заболевание верующих. Я боюсь, я такой, или я не такой, или еще что-то. Постоянное сомнение в том, кто ты есть. Вы понимаете? Это говорит о том, что на самом деле я не облечен в праведность. Потому что мы облекаемся не в свою праведность, не в свои достижения. Мы облечены в совершенную праведность Иисуса Христа. И это является основным вообще критерием жизни верующего. Вы понимаете? Это состояние сердца человека, как будто он никогда не грешил. Просто услышьте. Если я облечен в праведность Иисуса Христа, нет никакой вины, никакого осуждения, так, как будто я вообще в жизни никогда не грешил. Вы представляете, друзья? Вау! Это должно прийти и стать откровением в нашей жизни. Это то, что делает праведность Иисуса Христа, в которую мы оделись, когда приняли Иисуса Христа своим Господом и Спасителем. Живем ли мы этой праведностью? Или постоянно, или время от времени чувствуем себя грязными, недостойными, виновными, неполноценными в глазах Бога? Это тест на зрелость. Что вы чувствуете? Как вы себя чувствуете ежедневно? Окей? Смотрите, 15 стих. «И обувши ноги в готовность благовествовать мир». Обувь – готовность благовествовать мир. Вы знаете, что обувь воина была особенной, с небольшими шипами на подошве, чтобы было хорошее зацепление с почвой и подгонялось
под размер ноги так, чтобы ступня с голенью были защищены от повреждения и вывихов. Это была особенная, комфортная, то есть как бы обувь. И у меня вопрос. Насколько комфортно для нас свидетельствовать миру о Христе? Насколько нам комфортно сегодня свидетельствовать миру о Христе? Горит ли в нашем сердце эта готовность? Выходим мы из дома с желанием и решимостью благовествовать или предпочитаем ходить босыми в этом мире? Чтобы нас никто не видел, никто не слышал. Это показатель зрелости моей лично и зрелости в церкви. Готов я, обут я сегодня? Комфортно ли мне свидетельствовать? Это не вопрос реакции мира, это вопрос состояния моего сердца относительно Господа. Аминь? Вы со мной? Это тест на зрелость. Способны ли мы произнести молитву покаяния с грешником? Или нам нужен посредник в виде духовного лидера? Когда меня зовут на то, что пастор, вот потенциальный человек, приди помолись, чтобы он спасся. Я просто, знаете, в недоумении. Когда люди 15-20 лет, и им нужен посредник для того, чтобы кто-то пришел и помолился за грешника. Если ты приготовил его сердце, приведи его к Иисусу Христу. Если ты не способен это сделать, это говорит лишь об одном. Мы не зрелые духовно. Вы понимаете? Я не говорю сейчас, друзья, для того, чтобы бросить какое-то осуждение или еще что-то, вину нагнать. Если вы чувствуете это тоже говорит о незрелости. Вы понимаете? Суть всего, для чего даются тесты нам? Для чего люди проводят тесты вообще, там, поступая или что-то? Для того, чтобы оценить реальное состояние, кто ты есть на сегодня. И это нормально вообще-то, вы понимаете? Это не должно не загнать нас под полку, это должно выявить, над чем нам работать. Что нам нужно делать, чтобы изменить. Потому что мы-то считаем себя супергероями, суперменами. Но когда мы говорим о возвращении Иисуса Христа, я еще раз хочу сказать, Иисус хочет прийти не за младенцем, не за девочкой-подросткой, а за женщиной, за невестой, которая соответствует Ему. И я верю, что церковь призвана соответствовать Христу. И мы должны возрастать в этом, просто расти. Но мы тестируем себя периодически для того, чтобы узнать, где мы вообще-то. Иначе мы не вырастем без тестов, правильно? Даже если мы проваливаем тесты, друзья, это все равно хорошо, потому что Бог благой, Он открывает наши глаза, говорит: сын мой, дочь моя, видишь, но я хочу показать тебе, каким ты хочешь, можешь стать. Я ободряю тебя, давай будем расти, давай будем возрастать, чтобы ты был похож на Иисуса. Аминь. Отец желает этого. Отец желает этого. Следующее. 16 стих. А больше всего возьмите щит веры, которым вы сможете угасить раскаленные стрелы лукавого. Щит был внушительных размеров, чтобы покрывать 2/3 тела воина. То есть 2/3, да? То есть вы представляете, вот мой рост, вот 2/3, это вот приблизительно мне по грудь. Так? То есть вот это щит. У вас может быть щит поменьше. Согласно вашему росту. У тебя побольше, конечно, согласно вашему росту. Вы понимаете? Вот. Но щит это достаточно массивное такое сооружение. Но оно было сделано из прессованной кожи, поэтому не было таким тяжелым, сильно тяжелым. Вот. И основная его задача была это прятаться в момент атаки лучников.
Основная задача щита, это когда идет атака лучников, видели все фильмы, да? Вот. И они просто прятались для того, чтобы или покрывались, то есть в зависимости какая тактика. Вот. Для нас вера – это орудие противостояния. Дьявол всячески пытается посеять сомнения относительно Бога, относительно церкви, относительно братьев и сестер в твоей жизни. Так ведь? Вы даже себе не замечаете, что эти раскаленные стрелы прежде всего направлены для того, чтобы посеять сомнения. Сомнения. Нам легче всего встретить дьявола в какой-то реальной атаке. Но мы не понимаем, что здесь написано «стрелы лукавого». Это просто стрелы, это не таран, друзья, который вы увидите. Это просто такие маленькие палочки с острым концом, которые просто могут в ваши какие-то щели попасть. Вы понимаете? Поэтому должен быть щит, за который вы должны спрятаться. И чаще всего дьявол атакует для того, чтобы посеять сомнения. Он знает вообще-то силу и назначение веры. Он знает, что вера, она изгоняет его. Вера разрушает дела дьявола вообще-то. Вы понимаете, друзья? Поэтому на самом деле дьявол знает, что вера – это единственный канал нашей связи с небесами. Вы понимаете, что только через веру мы имеем связь с третьим небом. Только через веру мы имеем связь. Поэтому дьявол атакует веру, потому что он знает, как только он сможет посеять сомнения, мы сами себя отсечем от отношений с Богом. От живых отношений. Вы понимаете? От живых отношений. Без веры мы не сможем угодить Богу. Так ведь? Без веры мы не сможем получать от Бога. Без веры мы не сможем побеждать врага. Поэтому Писание говорит, что праведный призван жить ежедневно верой. Это канал, через который мы имеем отношения с небесами. И дьявол старается просто пускать стрелы сомнения, для того, чтобы мы засомневались в верности Бога, в любви Бога, в силе Бога, в всевозможности Бога, в разных вещах. Относительно церкви, относительно братьев и сестер, любят меня на самом деле здесь или не любят меня. Знаете, просто эти стрелы, вы даже не представляете, эти невидимые стрелы пускаются постоянно. И нам необходимо просто этот щит веры. Аминь. Щит веры. И это наша повседневная жизнь. Это наша повседневная жизнь. Только в церкви, Марина Николаевна, ты можешь пережить такое. Аллилуйя. Следующее, 17 стих. «И шлем спасения возьмите». «И шлем спасения возьмите». Шлем был сделан из кожи или легкого сплава металла и защищал голову от повреждений. В нашем случае шлем спасения – это не только уверенность в том, что мы спасены, но и наш разум и мысли, которые в согласии с мыслями Христа. Вы слышите, друзья? Писание говорит нам, чтобы наш образ мыслей был таким же, как образ мыслей Христа. Понимаете? Это не просто уверенность в спасении. Это значит, мы меняем наше мышление так, что наш образ мыслей становится таким же, как у Иисуса Христа. Филиппийцам 4 глава, 8 стих. Смотрите, мне нравится. Иногда я молюсь этой молитвой. Просто как провозглашаю свою жизнь каждое утро. Ну не каждое утро, но иногда я сказал. Смотрите. «Наконец, братья мои, что только истина, что честно, что справедливо, что чисто, что любезно, что достославно, что только добродетель и похвала, об этом думайте».
Иногда мне нужно просто провозгласить это с утра. Иногда просто. И ты подумай, о чем ты думаешь. Достославно ли, достойно добродетеля, похвалы, чисто, свято. О чем ты думаешь? Иногда мы просто, даже не замечаем, о чем мы думаем. О наших братьях, о сестрах, о людях, о мире, о политиках, о наших начальствующих, друзья. Вы понимаете, о наших близких. О чем ты и как ты думаешь? Вы понимаете? Но зрелый человек, он контролирует свой разум. Он контролирует, чтобы наш разум соответствовал разуму Христа. Ой, нелегкая эта работа. Из болота тянуть хорошее. Нет, там из болота ничего хорошего не вытянешь. В общем, друзья, это не та сказка. Это не та. Забудьте об этом. Хорошо? И это также тест на зрелость. И еще одно следующее. Смотрите. Меч Духа. Что нужно взять? Меч Духа. Да? Меч Духа, который есть Слово Божье. Меч Духа. Вы знаете, что меч у римского воина был коротким для ведения ближнего боя. Это единственное оружие поражения врага во всем вооружении воина. Все вооружение, которое мы перечислили, да? Это было вооружение защиты или обороны. Но меч – единственное оружие, которое способно поражать врага на короткой дистанции. Буквально чуть больше вытянутой руки воина. Аминь. Вы знаете, для нас это также оружие, которым мы поражаем дьявола. Единственное оружие, которым ты можешь поразить дьявола, это Слово Божье. Аминь. Иисус в пустыне, когда был искушаем, показал, как им пользоваться и побеждать. Помните, Он говорил, написано, и цитировал Писание. Вы знаете, что примечательно, что сказано здесь. Очень важно замечать детали. Написано меч Духа. Не просто меч Слова Божьего, а меч Духа, которое есть Слово Божье. То есть не всякий меч является Словом Божьим. Вернее, не всякое слово процитированное является Словом Божьим. Вы понимаете, друзья? Это очень важно. Написано меч Духа, который есть Слово Божье. Не просто меч, который есть Слово Божье. Иногда верующие просто упускают эти моменты, и они используют меч не по назначению. Я видел и продолжаю видеть, как верующие используют Слово без Духа. Оно скорее сотрясает воздух, чем приносит вред врагу. Иисус сказал, мое Слово есть Дух и жизнь. И мы должны научиться использовать Слово Бога в союзе с Его Духом. Только это приносит поражение врагу. Примечательно, друзья, послушайте, очень удивительно. Примечательно, что в естественном мире воин обязательно должен следить за смазкой своего меча. Меч обычно смазывали жиром. Для чего это делалось? Когда солдат находился в походе, а мы в походе с вами, то перепад температур, влага, ржавчина могли затруднить быстро достать меч из ножен, когда это будет необходимо. Поэтому солдат должен не просто держать меч, чтобы он был острым, но чтобы он был обильно смазан жиром. Меч Духа. Понимаете? Потому что это в бою
или ты просто на стоянке, и когда враг нападает, а меч не смазан, а тут мороз, а до этого был дождь, и все замерзло, и ты умер. Вас убили. Вы понимаете, насколько важно, чтобы мы действительно, наш меч был духа. Иногда такие практические вещи, которые ты просто узнаешь, да? Вот удивительно просто, вот этот эпизод мне дан был, знаете, кто из вас смотрел фильм «Гладиатор»? Хороший фильм в начале 2000-х. И когда повезли этого генерала в лес для того, чтобы казнить, и он там вырвался, и просто, знаете, когда я размышлял над этим словом, и вдруг просто мне этот эпизод из фильма, когда его хотели убить, и там воин просто один, и он высвободился, и воин для того, чтобы выхватить меч и убить этого генерала, должен был, Максимуса, да, он раз, а меч не выходит, он говорит, что, дорогой мой, не следишь за своим оружием? И он убил его. И я подумал, вау, надо исследовать этот вопрос. Вы знаете, просто иногда Бог пророчески говорит определенные вещи через какие-то картинки. И это действительно очень важно для нас. Наш меч должен быть смазан обильно Духом. Пропитан Духом. Аминь. Аллилуйя. И для нас это образы. Для нас это образы. Нужна квалификация, как обращаться с мечом. Я не знаю, я не могу сейчас, вот, когда ты смотришь фильмы вот тех времен, как они орудуют с мечами, я лучше стреляю, чем орудую с мечами, друзья, честно. Но в тот момент, если ты был с мечом, и ты не знал, кроме как резать мясо или колбасу какую-то там, вот, для чего еще меч нужен? Но они, ребята, они управлялись, вы видели, как они управлялись мечом? Должна быть определенная квалификация, тренировка, чтобы упражняться ежедневно с этим мечом. И для нас это тоже образы, друзья. Это тоже образы. Если мы не знаем, как обращаться с мечом Духа, то мы можем поранить себя или ближне стоящих людей. Просто мы не знаем. Если вы смотрели фильм «Берегись автомобиля», когда просто герой на сцене, они играли Гамлета, и потом он просто не знал, как, и он махал этим мечом, саблей и ударил человека, который стоял, и тут потерял сознание. То есть он махал просто мечом и просто ударил. Вот бывает такое, вот то же самое, друзья, бывает в церкви, к сожалению. Меч Духа не для того, чтобы ранить людей, а для того, чтобы поражать врага. Не используй слово против людей, используй слово против дьявола. Это очень важно, друзья. Не используйте слово для того, чтобы сражаться с братьями и сестрами. Не используйте, используйте против врага. И смотрите, 18 стих. Всякую молитву, вот это вообще удивительный стих. Всякую молитву, прошение, молитесь во всякое время Духом. Я не знаю, что вам здесь больше всего бросается в глаза, но мне вот это всякое, во всякое, всякое, по-всякому. То есть по-всякому, во всякое, всякому. То есть вот так вот просто. На самом деле, друзья, это очень важно. Всякая молитва, всякое прошение, моление во всякое время с постоянством. Друзья, это стиль жизни. Это не во время трудностей и проблем. Должно вам всегда молиться, говорил Иисус, и не унывать. Должно вам всегда. Если жизнь христианина – это время от времени молитва и связь с Богом, или когда трудности, друзья, это не зрелость. Это просто незрелость. Мы должны быть с небесами на связи все время. Даже когда ты ложишься, ты просто, иногда я говорю, Господь, Давид говорил, что даже ночью меня может учить моя внутренность. Поэтому, Господь, если что, моя внутренность готова. Учи меня ночью. Вы понимаете, Бог
может просто делать это когда угодно. Мы призваны быть на связи с небесами, друзья. Просто на связи с небесами. Аминь. И для нас это, вот знаете, должно всегда молиться. Вот, всякую молитву, прошение. Знаете, что для нас это значит? Искусны ли мы в молитве ходатайства? В молитве духовной брани, в молитве прошения, молитва благодарения, в молитве веры, в молитве Духом Святым на иных языках. Есть разные виды молитвы. Мы вообще искусны в этих разных видах молитвы? Или мы только искусны в том, чтобы дай, Господи, мне, благослови, Господь. Есть так много видов молитв, насколько я искусен во всем. Потому что здесь говорится о всяких видах молитвы. Прошение, благодарение, моление, ходатайство. Вы понимаете, духовной брани. Это все здесь. Это говорит о зрелости. Это говорит о зрелости. Это тест на зрелость. Поэтому, подведя итог, просто сейчас, подведя этот итог, я хотел бы просто суммировать, что такое зрелый христианин или зрелая церковь. Можно, да? То есть все, что я говорил, это были тесты. Я надеюсь, вы проверяли себя или нет? Или просто слушали и подумали, ой, вот здесь вот я не достаю, вот здесь я молодец. Вот, и так далее и тому подобное. Ну, друзья, вот я хотел бы суммировать сейчас и подвести итог. Что такое зрелый христианин или зрелая церковь? Первое. Постоянно пребывает в Слове Бога и в учении Христа. Постоянно пребывает в Слове Бога и учении Христа. Второе. Живет праведной жизнью без вины, осуждения, страха и чувства неполноценности. Третье. Готов всегда, во всякое время свидетельствовать о Христе. Я не говорю о том, чтобы мы ходили как ненормальные и просто приставали к людям. Но твоя готовность, она внутри. Я готов сказать слово о моем Спасителе. Всегда. Аминь. Четвертое. Живет верой. Что это значит? Имея связь с небесами ежедневно. Живет радостью победителя. Потому что Писание говорит, что Господь дает нам всегда торжествовать во Христе. Всегда торжествовать во Христе. Пятое. Уверен в своем спасении. Способен контролировать свой разум и мысли в соответствии со Словом Бога. Шестое. Знает, как и когда использовать меч Духа, Слово Бога. И седьмое. Никогда не унывает, потому что находится постоянно в соприкосновении с небесами через молитву. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Никогда не унывает, потому что находится постоянно в сопровождении с небесами через молитву. Во всякое время, на всяком месте. Аллилуйя, аллилуйя. Аминь, аминь, аминь. Аллилуйя. Поэтому, друзья, видите, так что, если вы православные, приходите. То есть я могу нараспев проповедовать и молиться. Не вопрос. Не вопрос. Наш машинист Иисус Христос. И повар наш Иисус Христос. Аллилуйя. Все у нас Иисус Христос. Это была песня одного брата просто из Хабаровска. Он так влюбился в Иисуса, что у него везде был Иисус Христос. И он сочинил такую песню. Поэтому пусть Бог его благословит. Для него все было Иисус Христос. Растворился в Иисусе. Аминь.